우리가 비즈니스라고 하잖아요. 비즈니스, 세일즈라고 안 하고. Мы говорим о бизнесе, а не о продажах, правильно? 그러면 세일즈랑 비즈니스의 차이가 있어요. А это значит, есть разница между бизнесом и продажами. 저 세일즈를 하려면 내가 써보는 거랑 상관없어요. Если мы говорим о продажах, то в принципе нет разницы большой, если мы просто пользуемся продукцией. 내가 그걸 팔아서 얼마큼 남느냐만 중요해요. Здесь важно, сколько мы продали и сколько нам с продаж осталось. 근데 비즈니스라는 건 마케팅인 거예요. Но когда мы говорим о бизнесе, то мы подразумеваем маркетинг. 마케팅 안에는 광고도 포함되고 이미지가 굉장히 중요해요. А маркетинг подразумевает под собой и рекламу, и имидж. 자, 그러면 내가 광고에 힘을 발휘하려면 사람이 많아야 돼요, 적어야 돼요? Да. И тогда, значит, следует из этого, что если мы используем рекламу, то она должна быть продуктивной, и нужно ли нам много людей для этого? 광고에 힘이 발휘하려면 사람이 많아야 돼요. 좋아하는 사람이. И действительно, чтобы реклама работала, нужно, чтобы было много людей, которые любят эту продукцию. TV에서 나를 광고 모델로 안 쓰는 이유는 나를 좋아하는 사람이 별로 없어서 그래요. 내가 누군지 모르니까. Почему вы не используют рекламу на телевидении? Потому что никто не видит, то есть нет таких людей, которые нас знают. 그리고 TV에 광고 나오는 사람들은 자기를 좋아하는 팬이 많기 때문에 광고를 했을 때 효과가 있는 거거든요. По телевизору рекламируют таких людей, у которых много фанатов, которых все знают. 그래서 인기가 있을수록 광고료가 비싼 거예요. 효과가 세니까. чем популярнее звезда, которая делает рекламу, тем дороже реклама. 근데 아무리 인기가 있어도 이미지가 안 좋으면 광고가 안 들어와요. Но как бы не был популярен человек, если у него неприятный имидж, то реклама не работает. 제품에 대한 이미지가 그 사람의 이미지랑 매칭이 돼서 그러는 거예요. И это должно совпадать, то есть имидж продукции и этого человека. 그래서 광고라는 건 이미지와 팬클럽의 싸움인 거예요. Поэтому реклама это у нас как война между фан-клубом и имиджем. 이미지하고 팬클럽. И имиджем. 물론 다른 기술적인 문제가 있지만 그건 차치하고 이미지와 팬클럽이 있는 사람이 광고에 효과가 있는 거예요. То есть только у кого есть фан-клуб и свой имидж хороший, то только те и могут победить в рекламе. 그렇게 광고가 되면 광고가 돼서 익숙한 제품을 누군가는 판매를 하는 거죠. 얼마를 남기고 그게 세일즈예요. И из этого следует, как работает реклама. У нас повышаются продажи и повышается прибыль. То есть 영역이 달라요. от продаж остается. 그러면은 아메이는 비즈니스라고 해요. 세일즈라고 안 해요. Но Amway мы называем бизнесом, а не продажами. 가령 글리코 다운을 내가 판매를 한다 그러면 얼마 남아요? Например, если мы продаем гликодаун, то сколько нам останется с его продажи? 안 남아요. Нам ничего не остается. 그쵸? 한 달치 37,000원에 사서 37,000원에 주잖아? 안 남아? Потому что мы покупаем за 37 тысяч его. И 석 달치라고 해도 94,000원에 사서 그한테 주잖아? 안 남아? даже если большую упаковку берем, все равно нам ничего не 오히려 остается. 돈이 들어가요. Даже наоборот, мы тратимся. 내가 팔으려면 내가 왔다 갔다 해야 되니까 시간과 돈이 들어가요, 오히려. Потому что если мы хотим сами продать, то мы же должны купить, а потом еще отвезти, отдать. То есть это еще и время, и транспорт. 그러면 이 글리코다운을 팔지 않고 그럼 어떻게 해야지 매출이 나고 어떻게 해야지 내가 돈을 벌 수 있는 거지? Вот. И как же сделать продажу, чтобы так, чтобы не затрачивать время и деньги на него? 아메이는 판매를 목적으로 하는 게 아니라 첫 번째가 나에게 파는 게 먼저예요. 내가 먼저 써보는 거. И поэтому цель у Amway не для того, чтобы не такая, чтобы делать продажи, кому-то продать, а сначала себе продать надо уметь. 그러니까 самому 판매하는 это 대상이 다른 거야. 다른 사람한테 파는 게 아니라 나한테 파는 거예요. То есть мы, если продаем, то не кому-то, а вначале мы себе продаем. 그럼 나한테 팔려면 내가 이 제품에 대해서 꼼꼼하게 따지게 돼요. 내가 살 거니까. И, как правило, если мы выбираем какую-то вещь для покупки, то мы ее сначала изучаем, насколько она нам нужна, насколько она хороша. 내가 사서 나한테 좋으냐 안 좋으냐를 따지니까 다른 사람보다 더 꼼꼼한 거예요. Если это нам вещь подходит, конечно, тогда мы только ее берем, и можно и другим людям тоже продать. 그리고 나한테 내가 팔 거니까 내가 스스로 이걸 먹을 거잖아. 먹을 거니까 자세히 알아보게 되는 거죠. То есть мы
сами изучаем для того, чтобы сами себе продаем же, и как продавец сам себе, и как покупатель для себя получается. Поэтому нам нужно вдвойне лучше изучать. 그런데 내가 이걸 자세히 알아볼 수 있을 만한 능력이 될까? Но есть ли у нас такие качества хорошие, которые помогают изучить все 이 글리코다운에 있는 성분 하나하나가 어떤 일을 하는지 내가 이것만 보고 이 성분표만 보고 알까? Сможем ли мы просто развернуть вот это вот вкладыш и понять, из чего состоит гликодаун и сколько там полезных веществ и какие активные вещества там? 이 성분표도 안 보고 당연히 여기만 본다면 이거 뭔지 모르는데 Первый раз увидела. 처음 봤잖아 지금 이것도. 네. 여기에 써 있어요. 식후 혈당 상승 억제에 도움을 줄 수 있음 이러고 써 있어요. Даже можно прочитать, как оно действует на корейском языке. Ну, 자 그럼 거기에 무엇 때문에 라고 해서 여기에 크롬도 있고 아연도 있고 셀레늄도 있고 나이아신 뭐 다 있어요. то есть там очень много и цинка, и селена, и различных минералов, которые нужны для 그리고 нашего 바나바 жизни. 잎 추출물도 있어요. Панаба? 바나바. Панаба. 바나바 잎 추출물도 있어요. Ванава. 그러니까 이거를 내가 혼자 찾는다 그러면 너무 어렵죠. И если мы самостоятельно будем это разбирать, это будет очень сложно. 그러니까 내가 이걸 왜 써야 되는지 모르는 상태에서 뭔지도 모르는 상태에서 혼자 찾을 수가 없어. 그러니까는 어떻게 해요? 누가 혈당에 좋대라고 하면 그런가? 그러고 하잖아요. Поэтому, если мы это все понять не можем, и нам очень тяжело определиться, нужна ли нам эта продукция, и если просто мы услышали у кого-то, это хорошо для понижения сахара, и мы будем думать, это, оказывается, хорошо для понижения сахара, и все. 자, 지식이 없다는 얘기는 확신이 적다는 소리예요. Это о чем говорит, что маленький кругозор – это нет уверенности в себе, не дает уверенности в 자, себе. 확신이 적으면 이거에 대해서 내가 이걸 꾸준히 먹으면 혈당이 어떻게 좋아지고 이러는 부분에 대한 확신이 없으니까 먹다 안 먹다 그럴 수 있어요. А если у нас нет уверенности в себе, то и мы не знаем, как действует этот продукт, то мы можем его пить, а потом не пить, забывать. То есть нет 그러면 이제 들죠. уверенности. 이게 좋은 건가? 좋은 걸걸? 좋을까? 이러고 있는 거예요. Вот. А если мы не пьем его регулярно, то, естественно, и ощущения непонятные, помогает он нам или нет. Должен 근데 быть 이미지도 помочь. 좋고 잘생기고 팬클럽도 있는 어떤 사람이 TV 선전에 혈당에 이거 미리 선전을 해요. 다른 거를. Да, а тот раз кто-нибудь по телевизору, очень какое-нибудь популярное лицо с хорошей поддержкой, с фан-клубом и с хорошим имиджем, и говорит, рекламирует какой-нибудь другой продукт для понижения сахара в крови. 다른 거 없어. 그냥 혈당에 이거 이러고 얘기해. 잘생긴 Сказал- 사람이 сказал 팬이 있는 просто 사람이 для 이미지가 своего 좋은 사람이 от сахара в 그러면 крови вот 저거 это. 먹으면 좋아질 걸. И тогда приходят мысли такие, что может мне надо было лучше вон то купить, попробовать. 그거는 지식이 아니라 그냥 막연한 동경이잖아요. Вот. Но это же не информация, пополняющая наш кругозор, а просто мы переключились, потому что там больше уверенности. 그런데 지금까지 TV 선전을 보고 그렇게 구매했던 제품들이 선전하면서 내가 기대했던 것만큼 좋았어요? И можно подумать, все продукцию, то все вещи, которые мы покупали по рекламе, настолько ли они были хороши, как рекламировалось? 그렇진 않았어요. Наверняка нет. 이유가 뭘까요? Почему причина? 마케팅을 해서 판매해서 매출을 올리는 거에 집중되어 있는 게 일반적인 세일즈거든. Потому что цель маркетинга на самом деле. 근데 아메이는 그렇게 안 해요. Повысить просто продажи. 광고를 안 하잖아. А в Амвее такой цели нет, и поэтому рекламу мы не делаем. 우리와 같은 능력이 없는 사람들, 팬이 없는 사람들에게 기회를 준 거예요. 광고의 기회를. Amway дает нам просто возможность сделать рекламу самим, нам, у которых даже нет никаких фанатов. 그러면 우리가 해야 될 거는 이거를 나한테 잘 팔기 위해서 이게 뭔지를 아는 게 첫 번째인 거예요. И поэтому для того, чтобы мы сами себе могли продать этот продукт, Amway старается дать нам информацию об этом 그러면 продукте. TV에서 혈당엔 이거라고 선전을 해도 그거는 뭔데라고 검색을 해볼 수 있는 능력이 돼요. И тогда, если мы разбираемся в том, что нам предлагает Amway, если мы смогли разобраться, то тогда, видя рекламу по телевизору, мы точно так же можем забить в поиске и разобраться с тем продуктом тоже, и сравнить эти продукты. 그러니까 나한테 이걸 팔기 위해서 공부하는 행위는 그 자체가 누군가한테 속지 않으려고 내가 똑똑해지는 과정인 거예요. Поэтому, если мы можем взять продукцию, изучить ее досконально, из чего она состоит, нужно ли нам это вообще, то это очень хорошая уже привычка и умение, потому что тогда мы умнеем, и мы можем любой продукт так оценить.
근데 내가 똑똑해지면 그 다음에 누군가가 다른 사람이 혈당액 이거라고 하는 거를 선전을 보고 살려고 할 때 И если даже кто-то другой потом будет рекламировать похожий продукт с похожим действием, 내가 알아보니까 혈당에는 이렇게 이렇게 해서 이게 효과적이더라. 그래서 그걸 먹었더니 나도 효과를 봤어 라고 이야기할 수 있게 되는 거예요. вы всегда сможете ответить, что а я вот этот продукт пробовала, вот так, он состоит, он вот такой-то, такой-то состоит из того-то, я попробовала и получила хороший результат. 자, 내가 그걸 이야기하는 게 내가 이걸 사라고 하는 게 아니라 내가 이걸 왜 좋은지 공부했더니 맞던데 라고 이야기하는 거죠. И получается, вы не говорите, что купите это, вы говорите, что я купила и попробовала это, и это было хорошо. То есть вы говорите о своем опыте. 그거를 뭐라고 그러는 거냐면 세일즈가 아니라 내가 배운 정보, 알고 있는 정보를 알려주는 거예요. Это сразу видно, что вы не делаете продажи, а просто то, чему вы научились, вы даете информацию другому. 그래서 아메이를 세일즈가 아니라 정보를 전달하는 사업이다라고 표현하는 거예요. И отсюда и выходит, что Amway это не продажи, а просто передача информации. 그래서 그 정보를 들은 사람이 Передача информации. 내가 믿을 수 있다라고 판단이 되면 그 사람이 그 정보대로 한번 써보겠죠. И если человек, ваш собеседник, услышит ваш ответ, и он, если адекватный, он наверняка подумает, ага, то есть можно разобраться, наверное, в этом тоже, и, возможно, он тоже сделает такую же. 그 써보는 과정에서 내가 대신 사서 주기 때문에 내가 파는 것처럼 보이지만 난 판매한 게 아니야. 한 번도 남긴 게 없기 때문에 И, возможно, кто-то и может в этом действии увидеть, что вы как бы делаете продажу, но если разобраться, вы не продаете, а покупаете для себя и можете просто рекомендовать кому-то. 근데 그걸 구매한 사람이 그걸 먹어보면서 나한테 그런 얘기를 보면서 검토를 해보면서 맞다라고 판단이 되면 그때 나오는 소리가 맞네 네 말이. И если этот человек сделал покупку по вашей рекомендации, попробовал и получил такой же эффект, может быть даже лучше, то вы услышите наверняка от него реакцию, что ты был прав или ты была права, действительно это работает, вот так вот на мне сработало хорошо. 자, 그 맞네 네 말이라는 건 나를 믿을 수 있겠구나라고 생각하는 거잖아. И тогда, то есть он говорит о том, что значит он доверяет вам, вам можно верить. 거기다가 내가 또 갈릭을 먹었더니 손발이 따뜻해졌어. Ну и, к примеру, точно так же взять, если чеснок, да, с витамином Е. 그래서 왜 그런가를 또 공부를 해봤네. Вы его попробовали и можете смело сказать, что да, у меня руки и ноги перестали мерзнуть. 그래서 내가 손발 찬 사람한테 얘기를 했어. 그래서 그 사람도 그러면 손발 나한테 먹어볼까라고 생각을 하고 있다고 가정하자고요. Ну, представьте, этот человек, у которого мерзли руки и ноги часто, то если он попробовал чеснок и увидел такой же эффект. 자, 그런데 고민을 하고 있는데 이 사람이 갈릭 그 글루코다운을 먹어본 사람이 맞아 개말이라면 믿을 수 있어라고 말을 해주면 그 사람이 그래 먹어볼게라고 하게 되는 거예요. И при этом, если присутствовал тот человек, который еще купил гликодаун по вашей рекомендации, он сказал, да, вот, а я попробовал гликодаун, и у меня получил результат. И тогда этот человек, который хочет чеснок купить, 그게 어떤 현상이냐면 한 사람의 말을 듣고 내가 판매하는 걸로 보이기 때문에 말을 다 못 믿는데 지금까지 말 속았으니까 옆에 딴 사람이 경험으로 얘기해 맞아 제 말이 맞아 라고 하면 믿게 되는 거야. 진짜로? 쟤도 그러니까. Вот так вот возникает доверие. Один человек, вот вы дали рекомендацию, и кто-то ваши слова подтвердил, и этот человек увидел, что вам уже кто-то верит, и верит тоже. 그러면 Так рождается 내가 доверие. 2개 공부를 해서 2명의 팬이 생긴 거잖아요. И получается, что вы от того, что вы сами обучились и знаете свойства уже двух продуктов, у вас появилось уже два фаната. 그리고 거기에 세탁세제를 가서 설명을 해요. И на этом поле вы просто можете объяснить, как работает стиральный порошок, показать демонстрацию. 이 두 사람은 이미 내가 공부를 하고 이미 이거에 대해서 알고 있다는 걸 알고 이미 날 신뢰하고 있는 상태야. Эти двое людей уже видят вас как человека обучающегося и 그 которому 상태에서 можно 세탁세제를 доверять. 설명을 하면 이 사람들이 맞네라고 할 확률이 더 커지는 거예요. И значит, у вас повышается вероятность того, что если вы покажете демонстрацию, от нее будет хороший положительный эффект. 근데 아까 내가 설명한 것처럼 그냥 이렇게 돼? 하는 게 아니라 무엇이 좋은지를 설명하고 있잖아요. И вы будете объяснять не просто вот так получается, а вы можете объяснить, как именно это происходит, чем именно хорошо. 그건 뭐를 한 거냐면 이거를 팔았을 때 나한테 좋은 게 아니라 그 사람이 이걸 썼을 때 그 사람한테 좋은 걸 설명하는 거예요. То есть вы
объясняете не то, что если я это продам, что я буду иметь. Вы объясняете, если вы это используете, что вы будете иметь. 솔직히 세탁세제 하나 팔면 얼마 남을 것 같아? 안 남아. Потому что если вы продадите один стиральный порошок, не продадите, то есть по вашей рекомендации даже не купят. 그리고 Ничего не останется. же. 세탁세제가 하나면은 몇 번 세탁을 해요? К тому же один стиральный порошок, сколько стирок? 시중에 있는 건 이만큼 해도 20몇 번밖에 못 파는데 우리 거는 3kg밖에 안 됐는데도 264번 팔아요. Если взять 10-килограммовые обычные, рыночные, сколько там, не более 20 раз стирка, то наш 3 килограмм, и 64번. вот, 63 стирки. 그러면 3만 원 263 стирки. 그러면은 3만 원대의 세탁세제 하나를 샀을 때 1년을 가도 안 떨어져. То есть один 3-килограммовый вы покупаете, он даже за год никак не заканчивается. 우리가 이거를 파는 일이라면 굶어 죽어요. То есть и если нам придется продавать только порошки, мы с голоду умрем. 자, 파는 일이 아니라 내가 이걸 왜 써야 되냐를 공부를 하고 누군가가 불편함을 보일 때 이거 쓰면 좋더라라고 이야기해 주는 거예요. Поэтому мы не продаем продукцию, а просто говорим людям, что если вы будете использовать это или это, то вы свои неудобства превратите в удобство. 그때 그 이야기를 해주는 상대가 나랑 같은 마음으로 나를 믿을 수 있어야 되고 И этот человек начнет больше вам верить. 내가 팬클럽을 만들어야 되는 거예요. И нам нужно побольше, чтобы таких людей было, что это был как наш собственный фан-клуб. 그러니까 우리는 연예인이 되는 거야. И мы своего рода становимся звездами. 내가 더 잘 가꾸고 더 건강해지고 더 이뻐지고 더 사람이 좋아지면 팬이가 많이 만들어지는 거예요. И чем больше людей становится красивее, здоровее и богаче вокруг вас, 그러면은 больше 내 말을 находки, 듣고 써볼까라는 사람들이 생기는 거잖아. и 연예인들은 таким 제품을 образом 파는 게 아니라 제품을 광고하는 거. 우리도 마찬가지야. 광고하는 거야. 그런데 방식이 달라요. 우리는 공부를 해서 알려주는 거예요. То есть мы, обучаясь, просто даем эту информацию другим людям. 그래서 자꾸 데모하세요, 마케팅하세요라고 하는 거야. SNS만 하고 이런 거 누군가를 올 수는 있지만 그 사람을 지속적인 팬으로 못 만들어요. То есть поэтому он все время говорит делать демонстрации и читать бизнес-план. То, что мы используем соцсети, это хорошо для привлечения клиентов, но чтобы их удержать и все время держать в своем поле, для этого нужны именно вот эти... 팬으로 만드는 가장 확실한 방법은 제품을 공부해서 내가 지식을 아는 것과 데몬스트레이션이에요. То есть демонстрация это самое главное, чтобы дать человеку нужную информацию и попробовать продукт. 그리고 거기에 플러스해서 비즈니스를 확대시키려면 팬을 더 확대시키려면 그 사람한테 금전적인 도움을 줄 수 있어야 되는 게 플랜이에요. И чтобы самый большой эффект дать человеку, то есть из нашего фан-клуба нужно уметь сделать, дать возможность нашему фан-клубу послушать бизнес-план обязательно. 내가 데몬스트레이션 한 것만 따로 폴더 모아놓은 거 다 올려놨어요. Он уже закачал аудиторию на сайт. 카톡방에도 있고 아. 텔레그램에도 То 있고 есть и в Телеграме, и в Катоке есть уже все папки с демонстрациями. 거기 데몬스트레이션이 ссылки. 수백 개 있어요. По ссылке там буквально сотни демонстраций есть. 내가 한 것도 있고 현수 씨가 한 것도 있고 은하 씨가 다 있어요. Наверное, это все пересмотреть даже может не хватить времени. Это и он сам делал, и жена его партнеры Ну, делали. видишь, не совсем понимаешь по-русски. Спрашивайте. По-карибски. 그냥 데몬스트레이션을 집에서 해본 거 자체가 축하할 일이고 그리고 무엇이 잘못됐는지 아는 방법이 와서 그걸 얘기를 하는 거야. Поэтому он с радостью хочет вас поздравить с тем, что вы сами попытались сделать демонстрацию. И то, что и самое главное, потом то, что не получилось, вот так вот при встрече обязательно. 얘기를 надо 해줘야지 разбирать. 뭐가 잘못됐는지 알려줄 수 있거든. Может даже не при встрече, может даже по телефону, когда вы говорите, что именно конкретно пошагово вы сделали. Но это лучше всего видно, конечно, по роликам. Поэтому если делаете даже пробные демонстрации, постарайтесь. 데모 сделать. 가이드 북을 만든 게 나잖아. Поэтому вы можете сделать как демонстрационный гид составить. 내가 알고 있는 데모만 60가지가 넘어가요. Он знает только демонстрации более 60 штук. 자, 그러면 그거 60가지의 파생으로 응용으로는 더 많이 간다는 소리죠. Это значит, что на самом деле их еще больше. Продукции-то много. 그 책이 지금 자료상에 판매되고 있어요. 나는 다 넘겼어요. Такие книги по демонстрациям сейчас есть. Он уже их превзошел вообще. Где? Куда скидывал?
보여주세요, 어디 있는지.